В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Украина и Евросоюз подписали экономическую часть соглашения об ассоциации, которая предусматривает создание зоны свободной торговли. Подпись от имени нашего государства поставил президент Петр Порошенко. Кроме Украины, аналогичное соглашение с ЕС подписали Грузия и Молдова. Хронология этого исторического события далее в сюжете. Подписи под соглашением об ассоциации поставили глава Европейского совета Херман Ван Рампей, президент Еврокомиссии Жозе Манель Борозу, а также главы государств и правительств стран-членов ЕС. Петр Порошенко отметил, что сегодня исторический день для Украины, самый важный с момента обретения независимости. Я подпишу соглашение вот этой ручкой, на которой написано ⁇ Соглашение об ассоциации ЕС с Украиной ⁇ Вильнюс 29 ноября 2013 года. Тогда это не состоялось, а теперь я поставлю свою подпись той же самой ручкой. И это говорит о том, что исторические события необратимы. За последние месяцы Украина заплатила слишком высокую цену за то, что ее европейская мечта стала реальностью. Сегодняшнее соглашение начнет действовать с осени нынешнего года, после того, как оно будет утверждено Верховной Радой. Ратификации парламентами 28 европейских стран не потребуется. Президент Евросовета Херман Ван Рампе заявил, что в Украине люди отдали свои жизни ради того, чтобы стать ближе к Европейскому Союзу. Общая цель ⁇ ваша полная интеграция в рынок Европейского Союза, самый большой и богатый в мире. Безвизовый режим сблизит нас, и он уже введен для Молдовы. Перемены внутри общества в системе управления принесут более благополучную и безопасную жизнь вашим гражданам, жизнь в семье европейских стран, которым они по праву принадлежат. Со своей стороны президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Борозу сказал, что эти соглашения – логическое завершение пути, начатого более 20 лет назад, когда Украина, Молдова и Грузия стали независимыми государствами. Сегодняшние соглашения являются самыми амбициозными документами, которые Европейский Союз подписывал за последнее время. Они позволят нашим партнерам проводить реформы, укреплять верховенство закона и проводить хорошую управленческую политику, а также дать импульс экономическому росту в регионе, благодаря благодаря открытию доступа ко внутреннему рынку и углублению сотрудничества во многих секторах. Экономическая часть соглашения об ассоциации с ЕС предусматривает вхождение Украины, Грузии и Молдовы в зону свободной торговли Евросоюза. Как следствие, либерализация торговли, движения капиталов и рабочей силы. В результате украинские экспортеры будут экономить до полумиллиарда евро ежегодно. Александр Мужичук, БТБ. Украина намеревается стать полноправным членом ЕС и ожидает, что Европа подтвердит такую возможность. Об этом после окончания заседания Совета ЕС в Брюсселе заявил президент Петр Порошенко. По его словам, соглашение об ассоциации стоило Украине очень дорого, поэтому она заслужила место в семье западных стран. Порошенко выразил надежду ускорить услышать заявление, где Европейское сообщество подтвердит такое право украинского народа. Переговоры об ассоциации начались еще в марте 2007 года. А после того, как в феврале 2008 Украина получила членство ВТО, Киев начал диалог с Европейским Союзом о глубокой и всеохватывающей зоне свободной торговли, как ключевом моменте соглашения об ассоциации. После сегодняшнего подписания европейские рынки откроют на условиях, которые редко где встречаются в международной торговле. Специально для Украины в ЕС ввели асимметричное снижение пошлин на товары. Подробнее расскажет Виктория Попович. 1200 страниц, 7 разделов, 43 приложения, 2 дополнения и 3 протокола. Все это документ, который создаст условия для стремительного политического и экономического развития Украины в партнерстве с Евросоюзом. Это соглашение практически равняется статусу страны-члена, за исключением нашего прямого участия в институциях Европейского союза и прямого участия в принятии решений внутри ЕС. Это полномасштабная политическая и экономическая интеграция Украины в европейские структуры на основе свободной торговли. Но ключевым является не столько отмена действующих возных пошлин на большинство товаров, сколько введение асимметричного режима. Для некоторых товарных позиций будут установлены переходные периоды, когда пошлины будут постепенно снижаться в течение нескольких лет. Переходные режимы устанавливаются в качестве защитной меры подготовки украинских производителей к работе в условиях конкуренции с европейскими партнерами. В частности, неравнозначное снижение пошлин установят на аграрную продукцию. Является ли подписание соглашения об ассоциации с ЕС таким, что снимает все вопросы? Нет, таким подписание соглашения об ассоциации не является. Европа – это одно из направлений, с которыми сотрудничает Украина. На какие другие рынки мы сегодня ориентируемся? Это рынки Азии и Африки. Это рынки Азии, это рынки Африки. Также эксперты считают, что сближение с Европой возобновит инвестиционную привлекательность Украины. Притока капиталовложений следует ожидать в сельскохозяйственной и металлургической отрасли, а также в легкой промышленности. Если посмотреть, например, полтора-два месяца назад уровень страховки за риск на работу на Украине находился на уровне порядка 1300 базовых пунктов. То есть надо было платить... 13 процентов только для того, чтобы застраховать свой капитал, который сюда заходит. Сейчас это на уровне порядка 800 базовых пунктов. Однако аналитики настаивают, что подписание ассоциации с ЕС – это всего лишь первый шаг на пути восстановления отечественной экономики. Одновременно необходимо искать новые рынки сбыта украинских товаров и не прерывать работу с уже привычными партнерами. Виктория Попович, Виктор Синкевич, БТБ. Долгожданное подписание соглашения об ассоциации с Евросоюзами отметили на Майдане независимости в Киеве, который стал форпостом борьбы за евроинтеграцию. Прочувствовала праздничное настроение наш корреспондент Екатерина Доброгорская. Немало людей пришли на Майдан в вышиванках, а некоторые взяли с собой флаги Украины и Евросоюза. Рассказывают, понимают, что подписание ассоциации – это только начало, и предстоит пройти еще нелегкий путь, чтобы стать действительно европейской страной. Мы взяли украинский флаг с собой, а вот сейчас наши друзья из представительства подавили нам европейский флаг, поэтому так спонтанно получилось. Так. Я ожидаю только положительных моментов, но для этого немножко надо поработать все вместе, манна небесность не будет мы понимаем но приложим усилия для того чтобы было хорошо на ожидание лучшего понимаете это это сбылась мечта вот такое счастье непередаваемое вот все люди родненькие вокруг все мои все украинцы с экскурсией на киевский майдан приехал и детский хор из хмельницкой области сначала пели на площади позже их пригласили на сцену Среди празднующих можно было встретить и представителей Европейского союза в Украине. Этот проект для вашей страны стать европейским государством. И это сегодня произошло, подписание. Но надо двигаться дальше, надо ратифицировать. Нельзя этот момент отпустить. Пришли на праздник и представители студенчества, ведь именно с них начался Евромайдан. И мы тоже мы очень хотели, хотим и всегда будем бороться за то, чтобы быть услышанными, чтобы повлиять и строить свою жизнь так, как мы того желаем. Ведь все началось как борьба за мечту, за право влиять. Под гимн Украины, исполненный под музыку гимна ЕС, активисты Майдана раздавали голубые шарики с желтыми звездочками. Радостно выпустили их в небо под исполнение со сцены «Оды радости». Активисты рассказывают, революция за свободу и независимость Украины закончилась сегодня новым началом. Началом европейского будущего нашей Родины. Историческое событие, за которое украинцы боролись не один месяц, наконец-то свершилось. Место, которое еще этой зимой было центральной ареной сражений, сейчас наполнено атмосферой радости. Екатерина Доброгорская, Сергей Савчук, БТБ. Срок перемирия, объявленного президентом в минувшую пятницу, истек. Впрочем, Петр Порошенко допускает, что оно может быть продлено. В данный момент в Киеве проходит совещание президента Украины с руководителями силовых ведомств, на котором будет принято решение относительно ситуации на востоке страны. Евросоюз ведет санкции против России, если Москва до 30 июня не предпримет ряд шагов по деэскалации ситуации в Украине. Это решение было принято в Брюсселе на заседании лидеров ЕС. В документе отмечается, что до этой даты должны быть предприняты меры, в том числе и соглашения о верификационном механизме под мониторингом ОБСЕ в отношении прекращения огня и эффективного контроля за границей. Возвращение украинским властям трех пунктов пересечения границы – Изварина, Должанский и Краснопартизанск. Освобождение заложников, а также начало существенных переговоров по имплементации мирного плана Петра Порошенко. Соглашение о прекращении огня было продолжено, так что теперь Россия должна оказать давление на сепаратистов, чтобы те начали на деле соблюдать соглашение, освободить заложников и вернуть оккупированные пограничные посты украинских властей. И мы четко сказали, что если не увидим конкретного прогресса, мы по-прежнему готовы наложить дополнительные санкции на Россию. Если прогресс не будет достигнут по ключевым трем пунктам, Совет министров иностранных дел ЕС примет новое решение, и если этот кризис продолжится и произойдут события, требующие новых мер, мы прибегнем к новому этапу санкций. Тем временем террористы все-таки продолжают совершать нападения на позиции украинских сил АТО, сообщает руководитель Центра информационного сопротивления Дмитрий Тымчук. В частности, из автоматических гранатометов и минометов были обстреляны блокпосты неподалеку от Славянской Красного Лимана. Ранены двое украинских военнослужащих. Еще один блокпост в этом районе вернулся под контроль наших силовиков. Под обстрелом находится опорный пункт сил АТО возле поселка Тараны Донецкой области. Всего же за время объявленного перемирия было убито сепаратистами 20 украинских военных. В Артемовске неизвестные обстреляли рейсовый автобус, в результате чего погибли двое людей. Об этом сообщают местные СМИ. По их данным, инцидент произошел после обстрела воинской части вооруженными боевиками. В Донецке закончился второй раунд консультаций по мирному урегулированию ситуации на востоке Украины, где присутствовали Леонид Кучма, Виктор Медведчук, представители ОБСЕ и российского посольства в Украине, а также представители так называемых ДНР и ЛНР. Представители боевиков заявили о готовности прекратить огонь только в случае выведения сил украинской армии с территории Донбасса. Воспитанники детдомов, а также люди, живущие в домах инвалидов и пациенты психбольниц в Луганской и Донецкой областях, фактически стали заложниками сепаратистов. По данным уполномоченной украинского парламента по правам человека Валерии Лутковской, власти так называемой ДНР 25 июня выдали распоряжение, которым запретили эвакуацию этих категорий населения в другие регионы Украины. Кроме того, Детские дома, дома инвалидов, приюты и больницы ждут соответствующих решений парализованных местных властей. Поэтому Лутковская призвала Киев к безотлагательным действиям. На сегодняшний день Минсоцполитики, Минздрав и Минообразование все имеют соответствующую информацию, где можно было бы разместить эвакуированных людей, нуждающихся в этом инвалидов, стариков, детей. Но они ждут решений местных властей и соответственно не принимают решения самостоятельно. В связи с этим ни дети, ни психически больные, ни больные туберкулезом, ни находящиеся в домах инвалидов, к сожалению, не вывозятся из зоны конфликта на жаль, не вивозяться з е, зони конфликта. В Львовской области открыли крупнейший на восточной границе Евросоюза таможенный переход укринов в Долгобычев. По словам экспертов, это позволит разгрузить другие пункты пропуска на украинско-польской границе. Таможенный переход, служебное помещение, инфраструктура на польской стороне. Там будут работать 9 полос движения на въезд и выезд. Пропускная способность около 4000 легковых автомобилей. Подобный пограничный объект является одним из самых современных на польско-украинской границе. ЕС признал Угринов, Угринов Долгобычув крупнейшим на своей восточной границе. Новейшая российская ракета Ангара так и не смогла взлететь на глазах у Путина командующий войсками воздушно-космической обороны генерал-лейтенант Александр Головко тут же доложил президенту России, что отмена произошла из-за технических причин. По заявлениям российских СМИ, Ангара – первый экологически чистый носитель, спроектированный и построенный в России со времен распада СССР. Отмечу, что это уже не первое ЧП за последнее время с российскими ракетами. В ночь на 16 мая упала ракета-носитель «Протон-М» после запуска на Байконуре. А генерал Головко, сколько времени на анализ телеметрии? Товарищ министр, прошу час. Хорошо, работайте, спокойно. Законы главнокомандующий решите час. Да, спокойно работайте, без спешки и суеты. Аккуратненько все проанализируйте. Через час доложите. К этому часу это вся информация. Спасибо, что вы с нами. До встречи на БТБ.